Ну, хоть на первом забросе никого нет. Всем доброго времени суток. Опять решил скоротать вечерок за кастингом. Ну, у меня рыбалки с кастингом больше похожи на тренировки. Снова наша карабушечка. Почему бы нам не попробовать джиг? Что нам мешает? Ничего не мешает. Головка. 5 грамм, офсетник и нимбл от Crazy Fish. Который 3-дюймовый. Попробуем. Чего не попробовать-то? Ну, ничего вроде летает. Мелковато тут, конечно. Ну, сейчас дальше пойду, там есть кое-где ямки. Так-то нимбл хорош в работе. Вообще мелкота. Ага. Кого-то я зацепил. Ого. Фрикциончик. Thank you.
возьму, не возьму. Не хватает руки обхватить. Гриппа, как обычно, ни хрена. Ну, здоровье-то еще. Фу. Смотрите, что я поймал. Ну что, Алексей? Вот я. О, захреначил все пальцы. Не мог обхватить. Руки не хватало. Зашкварник ее взять. Фух. Вот это я съездил на рыбалочку, блин.
чего-то, что ли. Прохреначило пальцы. Вот вам нимбл на мелководье. Здоровье-то у нее, а? Она мне еще этот палец прокусила. Сволочь. Что, закидану еще раз несколько, да домой поеду. Блин, на речке-то никого. Даже щукой сфотографировать некому. Вон, балдеет, щуканы. Может, еще кто клюнет? Да, я в этом сезоне еще таких не ловил. Вот и кастинг обновили по-нормальному. Справился. Спиннинг до 14 грамм, по-моему. Ударило прям на падение. Сходу. Наверное, под морду попал. Вот вам и джик. Я в прошлом году тоже на этом же месте кидал, ни в какую, поставил головочку рака крызефишевского такого же. И ну я-то на душку, по-моему, взял. И тоже вот на мелкоте, на такой мелкоте, на джик. Вот он, пожалуйста, и думай, что ей надо. Ну классно. Красотень. Не зря приехала. Еще думал, ехать, не ехать. Думал, поеду, потренируюсь. Потренировался. Леска 0,35, монка. Поводок самодельный, титановый. Овсетник, 5 грамм головка и 3-дюймовый нимбл от Crazy Fish. Ну, все, наверное. Или покидать еще маленько. Пойду домой. Вот такое крокодилище. Не знаю, сколько он тут килов. Домой приеду, взвешу. Фу, блин. Ладно. Коситас. Леска 0,35. 5 грамм головка. И нимбл Crazy Fish. И вот такая рыбалка. Ладно, всем пока. Поеду домой хвастаться.